Па, а ты не видел колесо от лего-машинки? Ого! Привет! Наконец-то я сбежал из тюрьмы на острове. Преступник, остановись! Это полиция! Мы тебя догоним! Привет, ребята! Вы на канале Матвей Котофей! И сегодня у нас распаковка Лего Побег в Шине. Этот конструктор — это продолжение истории Лего Тюрьма на острове, распаковку которого мы делали недавно. Можете ее посмотреть по ссылочке. Ну а здесь у нас, смотрите, здесь у нас преступник убегает с тюрьмы на острове в шине, а полицейский на скутере гонится за ним. И, конечно же, догоняет. Ну что, Матвей, давай открывать. Ничего себе, какой силач. И у нас здесь... Доставай, Матвей. И все... И инструкция. Давай посмотрим. Ну что, Матвей, высыпай. Начнем собирать, как всегда, с человечков. Угу. Ну вот, смотрите, что у нас получилось. У нас получился заключенный, который убегает в шине, у него есть весло, ну и, конечно же, скутер полицейского с полицейским. Наконец-то я сбежал с тюрьмы на острове. И я доберусь до города, чего бы мне это ни стоило. О нет, я потерял весло. Но я совсем не умею плавать. А, весло уплывает. Что же мне делать? Так я не смогу доплыть до города. О нет, за мной гонится полиция. И они приближаются. Все, попался, беглец. Больше ты от меня не сбежишь. Это мы еще посмотрим. Если вам понравились наши видео, подписывайтесь на канал Матвей Котофей и ставьте лайки. Пока-пока. Пока-пока.